Всем хорошего дня. Выполняю обещанное. Обещал я ребятам производства Темп, что я сниму ролик крайний в конце сезона. Ну, сезон почти закончился, 10 мая, но как-то холодновато, поэтому печка еще топится. И еще он есть. В самую последнюю печурку кину шишки, надо их спалить, они прошлогодние, там новенькие уже имеются. Так вот, как я и говорил, печка реально для незанятых пенсионеров, там вот видно мои доработочки. Вот. У людей, у которых есть время подкидывать, да, до моих доработок полчаса и надо было подкидывать дрова, после моих доработок 1,5 часа. Это уже плюс был. Ребятам все это я сказал, они все это дело, как говорится, выкурили. Благодарочка им за гарантийные обязательства. Выслали мне они все как положено. Стенки, которые потрескались, вы это видите. 1, 2 и 3. Вот, поэтому последние шишки дотоплю и закрою сезон. Сделаю ремонт. А ребятам респект. Покупайте Темп, тот, кто хочет играться. И крайне. Максимальный обогрев это 20 квадратных метров, то есть где-то 50 кубов. Вот, это гарантированно. На больше можете не рассчитывать. Всем хорошего дня. Компании Темп, процветания.